Гудбай, Раша. Гудбай, Раша. Гудбай, Ленін. Гудбай, Раша. Гудбай, Ленін. Браво, Гітана Снауседа. Московити тепер в шоці. А Путіна готується скинути його ж власне оточення. <зас> Просто уберуть і все, далі інтервенція і розчлення державства. Ядерну кнопку передають, кому нужно, ну, обезопасивают себя от від ядерного ответного удара. Що вітаю, я Інна Набок. А ви ж знаєте, як тільки в зміїному кублі пропагандистів починається паніка, я тут, як тут, щоб показати і розказати, як біснуються рупори бункерного від усвідомлення того, що їхня федерація йде на дно Володимир владіваді за моєю спиною представники більше сотні людей, грузоперіво з усього юга країни. Это водители, это собственники бизнеса. За ними стоят, стоят работники, их семьи. Из-за некорректной работы Платона приходят людям штрафы. Система радиоэлектронной борьбы, которая защищает людей от дронов, от других э, средств поражения противника, одна одновременно нарушает работу Платона. В результате людям приходят абсолютно неоправданные штрафы. Перевозчики... Получаешь штрафы, а суммы таких штрафов доходят до десятков и даже сотен тысяч рублей, а в свободу, это, это сотни миллионов. Перевозчики будут либо вынуждены поднять цены, а это приведет к дополнительному росту цен на, на товаров в магазине, либо банкротятся. Просим вас от имени этих сотен и тысяч людей вникнуть, разобраться в ситуации и отменить штрафы Платона, которые вызваны работой системы радиоэлектронной борьбы. Вести мораторий на штрафы до того момента, пока не окончится СВО и не выключится, не выключится система радиоэлектронной борьбы, которая нарушает работу Платона. Просим вас, пожалуйста, помогите. Почну з того, що ще 8 лютого Латвія, Литва та Естонія остаточно відключилися від російської енергосистеми. Підключившись до мережі ЄС через Польщу, це поклало край політичному шантажу Москви. Перехід до речі коштував 1 мільярд 600 мільйонів євро, і більшість суми профінансував євросоюз. І тепер Балтія більше не залежить від Москви в питаннях електроенергії. Тож, уявить, як підгорає в Кремлі. Хоча, що тут уявляти? Я вже все знаю. Подключили в Прибалтику от системы брал это кольцо, которое связывало Россию, Белоруссию и страны Прибалтики, это еще советская система. Вот переподключили на европейскую систему, там какой-то один же деньги кабель идет. Значит, президент Литвы на Уседа дал команду на разрыв коннектора со словами прощай Россия, прощай Ленин и, значит, дружно аплодировал Урсула фон Они давно сами себе, так сказать, пилят сук, на котором сидят. Вот. Ну, видимо, их это не волнует. Там, там, такая серьезная депопуляция, отъезд, так сказать, огромного количества людей из этих стран, фактически развал экономики. Вот. Ну, ладно, пусть, так сказать, да, что касается такого экономического самоубийства. Посмотрим, как скажется это на их самочувствие. Вот эти разговоры «Прощай, России, прощай, Ленин». Ну, опять с этим Ленином, так сказать, да, все, все та же самая песня. Довольно странная конечно, такие парадоксальные эти пересечения и, скажем так, клубки такие свиваются в головах этих людей, точно так же, как на Украине. Как я уже говорил, Украина фактически получила эти границы благодаря, так сказать, Ленину в значительной степени, да, Ленину, Сталину и Хрущеву. И прибалтика это на самом деле, если посмотреть историю, как бы она, на самом деле, благодаря революции 17 года получила независимость, а потом эту независимость забрал обратно уже не Ленин, а Сталин. Вот если уж так, да, то есть, ну, какие-то Тож такі мне кажется, у них шизофренічні шизофренічні сектантські та скаті назріння на історію. Офіційно коментувати це вилізла Марія Захарова, яка заявила, що відключення країн Балтії від енергосистеми Росії це крок до знищення їхньої незалежності та процвітання. Тим часом ці країни. Гудбай, Раша, Гудбай, Раша, Гудбай Леден. Хай правда. Оплески в студію. І гудбай, раша. Бо далі буде ще цікавіше спостерігати за тим, як територія всеосяжного рабства тягне себе на дно цивілізації. Вважаємо Владимир Владимирович Путін. Я думаю, ви теж знаєте о про нашій проблемі, і питання лично к вам. Какие вы будете предпринимать меры именно к тем людям, которые обрекают других людей замерзнуть просто зимой? А Владимир Владимирович, а тут э, ваших подвезли. Все люди, которые находятся за мной, они пришли по собственному желанию. Их никто сюда не гнал. Их сюда привело горе нас забрали сортовой уголь, оставили нам только землю, которая горит, но она не дает тепла. И если были бы морозы, люди бы просто замерзли. Все те котлы, которые на рынке в основном, они не могут просто топиться этим углем. То есть это несчастье не только нашего населенного пункта, это несчастье не только нашего города, это несчастье всей Кемеровской области Кузбасса. Ой, а що ж там у вас відбувається, Владимір Владімірович? Люди кажуть, замерзають, поки ви намагаєтеся заморозити Європу. Принаймні, жителі Кузбасу вже втомилися мовчати, що їм замість вугілля для опалення видають просто землю, яка погано горить і не гріє. У меня вопрос сейчас к губернатору Кузбасса. Почему вы, уважаемый наш губернатор, молчите? Почему вы посылаете на встречи с людьми тех людей, которые не могут решить эту проблему? Почему у нас забрали сортовой уголь? Почему вы, уважаемый сейчас товарищ Цивилев, бросили область без угля. Вы же сейчас министр энергетики. Уважаемая Генеральная прокуратура Российской Федерации, я прошу вас провести расследование в отношении администрации правительства Кемеровской области Кузбасс. На каком основании? У нас отобрали сортовой уголь. Почему нас бросили на произвол судьбы? Почему не заводятся никакие уголовные какие-то дела, процедуры никакие не проводятся для того, чтобы этот уголь вернулся? Хотя у нас на переездах большими эшелонами уголь уходит куда-то. И мы, стоя на этом закрытом переезде, видим этот уголь, а у нас его нет. Что тут еще добавить? Что заслуживают, те и имеют. А вы же напишите в комментариях, как вам ось это еще одно уникальное достижение гениальных менеджеров – У головному вугледобувному регіоні люди не мають вугілля. От і бунти назрівають, і не тільки до речі, на Кузбасі, але й на Курщині, жителів якої влада Росії теж кинула на призволяще. І ось губернатор Курської області той, що Хінштейн продовжує вигадувати пояснення для людей, які стали безхатченками. Видали сертифікат, а далі цим сертифікатом? к сожалению, я отвечу на ваш вопрос, к сожалению, не получится по одной простой причине. Объем сертификатов, которые уже выданы подготовленных подготовлены к выдаче, и объем сертификатов, которые будут выделены в общей сложности, а мы сегодня его посчитали, раньше тоже не делается, кратно превышает рынок не только новый, но и вторичный на территории Курской области. Як бачите, цього разу вигадали, що причина в тому, що людям не допоможуть із житлом, яке вони втратили, тому що в Курській області просто немає стільки нерухомості, щоб роздати всім, хто її потребує. Звісно, можна було б видати житло в інших регіонах, але таку можливість держава, тобто Росія, надавати людям відмовилася, бо в Кремлі всім начхати на людей, причому у всіх регіонах. Великой и сильной страны. Бо, ось с це видео записали уже жители Иркутска. Я знаю то, что им тоже я что расскажу. Вы у нас вы за на почте работали? Да. А вы почему уволились? Потом зарплату у нас копейки получаем. С нового года в нашем селе уволился последний почтальон, и оказалось, что пенсию газету носить О. некому. Пенсию я получила. 15 а должна 10 числа. Ездить за пенсией на почту я не могу, я ходить не могу, я не вижу. Поэтому мне привезли пенсию дети. Пенсию мне при получила со соседка. Ну, вы потому что сами ходить не можете? Я ходить не могу, эй, она мне принесла. Почтальон к вам не приходил? Не приходил. Ну, а тебе в этот месяц пенсию почтальон не приносил? Приносила Настя не 12 как обычно, а 15 -го. Я получаю пенсию на ребенка по доверенности. Ездила 3 января. Теперь надо опять ехать, нанимать машину, платить 500 рублей за машину, чтобы получить пенсию на ребенка. Загалом цікава якась у них там зараз тенденція. Продовжують скаржитися, нарікати на владу і навіть погрожують масовими протестами, але нічого не роблять. А лише покірно кивають гривами, коли в московських телестудіях їм обіцяють вирішити всі ці проблеми. Та й бункерний вправно ж робить вигляд, що в нього все за планом. Приміром, ось вчора до нього в Кремль приїхав Пушилін. І на особистій зустрічі доповів про е, якийсь там соціально-економічний розвиток Донбасу. Не забув і про Маріуполь розповідав, що там шаленими темпами будується нове житло. Тим часом російський зетблогер Павло Іванов розповів, що Росія кинула жителів Маріуполя і, всупереч ось цим обіцянкам, не відновила їм житло, а просто викинула їх на вулицю. знову Маріуполь. 1200 людей, жители одноэтажных и многоквартирных домов, латают дыры и живут как получится. Ни восстановления, ни компенсации, только обещания. Люди вышли на народный сход записать обращение к президенту Владимиру Владимировичу Путину. Ну, Путин же приезжал в Мариуполь. Путин уже показали красивый квартал. А вам уже, наверное, никто ничего не должен самое страшное, друзья, начнется, когда специальная военная операция прекратится. Возможно, что уже через один-два месяца боевые действия будут остановлены благодаря усилиям Трампа и всех остальных. И вот тогда о ситуации в Новороссии вообще перестанут как-либо высказываться. Поэтому куйте железо пока горячо. Иначе потом придется и дороги перекрывать, и вообще там идти на крайние меры, подставляясь под возможные административки, уголовки. И вот такие заявы, это еще квиточки. Бо некоторые пропагандисты уже даже говорят, что швидше произойдет чи то бунт, чи то раскол путинских элит. И это уже интересные заявы. И, схоже не С -с Сама революция, она произойдет туда вот, наверху вот, в верху кабинетах. Путина сместит своя собственное свиток. Путину свистит своя собственная свита. А, ну, честно говоря, тут уже вопрос, тут уже и возраст сказывается. И ну, может, может быть, его да. и не понадобится смещать. Прошу прощения. Я не понимаю, почему не готовится никакой преемник. Как бы ситуация настолько непредсказуемая, даже просто в силу биологии. А может, не будет замены его. Просто уберут, и все. Дальше интервенция и расчленение государства. Ядерну кнопку передають кому потрібно, ну, нужна себе від ядерного ответного удара. Ох, невже дійсно ми таки станемо свідками того, як кривавого очільника Російської Федерації скине його ж власне оточення, і тоді федерація буде поділена на кілька держав. Бо якісь от не надто оптимістичні прогнози нині у соратника Гіркіна, тобто поленкова. Еще? Ну хорошо, вот эти вот сотни тысяч мужиков с фронта, там, может, миллион фронтовиков, они еще будут тихо смотреть на интервенцию. То есть, одно дело, какие-то там гражданские потрясения, но если интервенция, то, -то... прям вот будут сидеть и спокойно нет. ждать, что Россия развалят? Нет, нет, это не сотни тысяч. И, например, я тоже смотреть не смогу спокойно. Мы все готовимся к тому, чтобы отражать эту угрозу каждый на своем месте, и, возможно, произойдет обвинение, но это <laughs> не сохранит государство. Нас слишком мало для этого. А почему? Вот почему ты считаешь, что большая часть фронтовиков они спокойно на все это будут? Слушать? Нет, ну не большая часть фронтовиков. Они тоже будут как бы бороться с этим. Ну, нас разъединят, мы не будем выступать единым фронтом. Как их как могут разъединить? Ну, будет временный, там, не знаю, временный преемник Путина, которому поверят, да, допустим, и путинцы зайдут под его крыло. Остальные, как бы, непримиримые будут в другом крыле. Их могут, нас могут стравить друг с другом. Маєш ну, етада, это, етапанятне, это етапанятне это та не вже е, це ж треба як заговорили на болотах. Я просто нагадаю, сам поленков активно бере участь у цій злочинній війні, в яку Путін втягнув Росію. Але схоже, вже й сам про це шкодує. Тим часом головний кінь бункерного заявляє: наш священний долг – зробити все, щоб цілі спеціальної військової операції були реалізовані повністю. Как это і поручил президент Російської Федерації Владимир Путін, і этим займаються повседневно наші герої на фронтах спеціальної воєнної операції. Тож, як бачите, поки при владі Путін, Лавров, Патрушев, Білоусов та інші учасники геноциду українського народу, то вірити їм, що вони готові до перемовин, щоб зупинити війну, та справді означає нарощувати свою міць. Силу та підтримувати наші сили оборони, бо вони не зупиняться, поки ми їх не зупинимо. А з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі у наступному випуску.